Привет, с вами Ева Петролевич, и это видео я делаю для, кон... для MGM на конкурс Monster House Маркиза Делюкс. Вот флажок, который вы просили сделать. Вот, ну что ж, поставим флажок и начнем смотреть наш Monster House. У нас только три комнатки. Так, ну что ж, начнем. Тут, тут есть... Стульчик и стол в коридоре. Вот и на столе на, ст... на столике есть две записочки. Сейчас я возьму эти две записочки и вам их прочитаю. Вот Дракула. Дрекула приглашает тебя на свой день рождения. Приходи ко мне так в день всех любимых. Наверняка ты знаешь, как, когда этот день. Ладно, пока. Б... С тобой была Дракулаура. Это она приглашала свою подружку Дракулауру. Но, увы, она не пришла. Потому что... Она еще... Она не смогла. Я хотела сделать лаксалы, но решила то, что не буду. Вот. И записка от Дракулауры для Клода. Она завтра ее отправит. Вот. И вот такой вот домик. Вот. Вот такой вот столик. Немножко черненькая. Сам он коричневый, как вы видите, вот тут вот. Но она поселила у него розовую такую скатерть. Так, и стульчик. Давайте снимем Дракулаура со стульчика и покажу вам стульчик. Вот Дракулаура слежу со стульчика. Теперь стоит. Вот, и вот у нас такой вот стульчик. Ой, извините, вдруг завалилась. Сейчас она встанет. Все, она встала. Вот. Стульчик он такой. Ножки у него розового цвета. Вот, как видите, все четыре ножки. Сам он коричневый. И тут у него розовое сердечко. Это стульчик. На нем любит сидеть еще Ула. Ее сестра. Ее сестренка. Вот. Потому что ну, если не то на нем сидеть. У нее любимый розовый и коричневый. Ну вот, и сама Дракулаура. Она сейчас проведет вам экскурсию. Ну, в коридоре она, я уже привела вам. Пошлите в другую в спальню. Думаем, думаем, думаем. И вот мы пришли в спальню Дракулауры. Вот она уже успела сесть на свою кроватку она раздвижная, так что вы видите то, что пока что кроватки никакой нету. Но она раздвигается, не думайте то, что она не раздвигается. Вот и в комнате у нее есть вот такой вот черненький столик. Сейчас вытащу. Сейчас вот. Вот такой вот черненький столик. Ну, он простой, его даже можно не описывать. Черненький, потому что ей нравится черный свет. Ой, цвет, цвет. Ну, ей нравится черный и розовый. Э, розовых столиков не было, поэтому она решила взять черный. Черный ей тоже так нравится. Вот. На этом столике, тогда на нем лежал э, телевизор. По нем велись монстры новости о канале Дисней. И там был Винни-Пух. Вот ведущая, а вот этот Винни Пух, а вот канал Дисней. Вот телевизор сам черного цвета. Если фокус настроится хорошенько, то вы можете увидеть тут кнопочки. Нет, фокус не настраивается. Ладно, у нас пульт для этого есть. Вот. И вот у нас вот так вот телевизор стоит. Друг Лаура обожает его смотреть. Особенно, когда ложится спать. Вот столько. И, конечно, для него есть... он должен, должен быть пульт. Вот такой вот пульт. Черный с разными кнопочками иностранный да, странный телевизор. Не было розового, но к дали розовый. Вот такой вот розовенький. Где кнопочки? Вот, потом есть еще один черненький столик. Вот он. И там, и, и, конечно, она там делает уроки. И там есть. Сейчас. Там есть. Такая типа пенальчика, такого где лежат карандашик, кисточка и ластик, который я сделала из пластилина. Теперь, там лежит айпад Лауры, вот айпадик, это ее рисунок, ну, у нас лук, потому что себя не хотела, она еще зеркало не видит. Вот. Тут учебник мертвых языков, вот если фокус настроить, тут написано учебник мертвые языки, и сзади тоже самое написано. И там книжечка вот такая вот учебника, она тут учит мертвые языки и вампиры. Вампироведение она читает. Вот тут такая нарисована летучая мышка и вампироведение написано. Вот. Вот тут тоже нарисована летучая мышка. И рассказывается о вампирах всякое. И в конце торт такая большая летучая мышечка. Вот столик. Вроде бы я вам все столики показала. И теперь перейдем к главному нашему чуду. Так, да, перейдем. Так, вдруг Лавра пойдет посидит опять на стульчике. Ей там очень нравится сидеть. Вот, а мы пока что вам расскажем про наше это чудо. Вот. Ладно, не будем выходить. Вот тут, как вы видите, такой диванчик. На нем она как раз смотрит телевизор. Вот удобно смотреть телевизор. Вот. Пойдет посидит где-нибудь. Посиди. Вот. Но она раскладывается. И вот как это выходит. Вот. Только это надо хорошенько разложить. Потому что еще подушечку нужно А, кстати, про подушку. Сейчас Дракулавра принесет подушечку свою. Вот она принесла просто. Она так не была. Вот эта подушечка, которую сшила я собственными руками сейчас вы увидите ее получше. Знаю, она рыженькая, но просто у меня другой нету. Ткань вот рыженькая с цветочками. Видно то, что это шел. не кто-то шил, а я. Не магазинная, видите, тут нитки, она так неаккуратно сшита. Выскакивает. Наверное, за нее мне поставите дизлайк. Но я старалась шить. Как могла, так и шила. Я еще... Не умею шить хорошо. Ну вот, вот подушечка такая классная. Мне она очень нравится. Вот такая вот подушечка. Ну что ж, хватит про подушечку болтать. Много времени у нас подушечка заняла Подушечка у нее будет постельное белье Вот тут вот находиться. Я, наверное, не выиграю, ну ладно. Вот как раз спальня вот как раз дать телевизор она когда спит она может посмотреть телевизор но не стоит как вы видите я смотрела в поддержку нового конкурса Monster House она влезает как раз полностью в кровать как раз тут что для нее кровать как вы видите вот эта кровать как раз для нее вот так вот можно ее теперь сделать диванчиком, а не кроватей. Вот. И положим сюда подушечку. Вот так вот. Сейчас вот положу. Вот, все, мы положили. И, конечно же, в кухню. Где они кушают? Дракула уже с нами не пойдет. Она тут уже смотрит монстра новости. Ей очень интересно. Так, ну пошлите в кухню сами. Вот наша кухня. Тут даже есть стеночка такая. Стенка. Не обращайте внимания на рисунок, пожалуйста, примите мое видео. Не обращайте внимания. Не обращайте внимания на рисунок. Не обращайте, пожалуйста. Пожалуйста, не обращайте. Его тут не было. Все, тут его нету. Все, это просто какая штучка. Всё, не обращайте, пожалуйста, у меня. Так вот, вот, тут такой вот диванчик, чтобы сидеть. Знаю, он тут он белый, как он, картон пластырь, а тут он красный, такой бархатный. Ну, конечно, руколавр не может обойтись без розового. Вот, три розовых сердечка. Тут как раз диванчик для трех человек, поэтому у нее три розовых сердечка. Так, перейдем к столику. Что на нем? Тут есть мороженое, это тарелочка для клади вы поймете, если я вам покажу то, что тут лежит колбаса. Она покупает для нее, чтобы ей тоже чтобы она тоже приходилось к ней в гости. И мандаринка. Потом для улы морковка, огуречек и салат. Листья салат. Потом коктейль то лишний, потом чаек, потом овощи. И в овощах есть морковь, огурец и шампиньон. Ой, белый гриб. Потом тут Дракулаурин. Она просто решила огуречки поесть, резать. А вот эта вот розовенькая, это не колбаса, это просто такая вот тарелочка. Так выглядит. Она решила себе просто огуречков. Она не очень у меня ест. Тут крочка розовая для Дракулаура как раз. И фрукты. Тут есть вишенька, яблочко и виноградик. Вот, такой вот столик Ну вот. Сейчас покажем вам домик полностью. Вот такой вот домик. Наверное, вы будете примите. Пожалуйста, примите мой домик. Это я делала для маркизы люкс. еще раз повторяю. Вот, пожалуйста, примите мой домик. Буду очень благодарна. Ставьте пальчики вверх. Вот пожалуйста, ставьте пальчики вверх. И, пожалуйста, примите мое видео. Я буду очень благодарна. Я так долго этот дом делала. Mm. Ладно. Пока все. С вами была Ева Петрович.